обратно. Время не быстро, не медленно, просто течет. Это стадия невозврата. Все проходит, и это тоже пройдет. Все, можете лечь спать все. Все, спасибо, кровь закончена. Да, а теперь уже это, все ищем СТО и всякую ерунду. Ну пошли. Наконец-то мы приехали. Сели нашего экспедиции с форсовой карты. Настроение отличное. Супер. Реальности сна. И где-то меж фатальности и воли находится чудесная страна, где жители не знают о разлуке, где жителям неведома печаль, где музыка не делится на звуки, где времени и нету, и не жаль. Этот ресторан на втором этаже, там в лифте поднимаешься. Дорогущий, просто офигеть. С правой стороны музей. Если кто хочет, может походить по музею. С правой стороны дорогой рынок. Тоже можете походить. С левой стороны магазин Ермак. Это... И точка задана. Забудь о возвращении. И только тишина, источник освещения. И зная о морях, по книгам и макетам, всю жизнь на якорях, мы верили, что где-то между радостью и болью, что где-то между реальностью и сна, и где-то меж фатальности и воли находится чудесная страна, где жители не знают о разлуке, где жителям неведома печаль, где музыка не делится на звуки, где времени и нету, и не жаль.
куда? В Мондебуду. Вот как раз минутное молчание разом. А сколько это буду километров? Это, наверное, По-моему, стипуляция это. Так все начинает не разгораться. Мондебуда! Становится более свободно. До Каспийского моря? Время, конечно, время. Время самый большой такой фактор. Чего мы дураки, что ли, не поехали туда? Мы куда угодно поехали. Дайте соли! Скромного она есть! А в Мужан баня была. Еще перца! Перец есть? А еще я хочу передать привет теще. И Давай. случаем, да. С полярного круга. Привет тебе, мама. Жили в Свердловске, к нам ездить не надо, мы живем хорошо. Конечно. А мы, пользуясь случаем, приглашаем всех. Ребятишки, а мы вас приглашаем всех на джип-фестиваль. Всегда нас заботит. На серьезные покатушки, там на серьезные трофи мы как бы приглашаем, ну и понятно, что у всех финансовые возможности, а вот на джип-фестивале просто мы приезжаем пообщаться, посмотреть, у кого какая техника, какие-то новшества посмотреть. Пожалуйста, приезжайте, давайте его сделаем просто все себе. И все. Раз в году хотя бы, чтобы встречаться. Просто встречаться, поставить палатки, приехать с семьями. Не обязательно- Не надо кататься там, разбивать машину, там, потом всех своих. А просто приехать и пообщаться. Раз в году надо. Костер в тумане светит, искры гаснут на лету. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. Ночь пройдет и спать, зарано свет, далеко, милый мой. Я уйду с толпой сигарок, закипит королевой. Я уйду с толпой сигарок, закипит королевой. На прощание шальской мою петь, на мне узлом светит, как концы. Я с тобою мы сходились в эти дни. Как концы. Дочери 5 лет сегодня исполнилось. Она на зимнике вместе с нами, долбанутыми. Кто-то мне судьбу предскажет, кто-то завтра, милый мой, на груди моей развяжет узел стянутый тобой. На груди моей развяжет узел стянутый тобой. Много меня Я рассказал, что потом только Алена потом подумал. Посмотри, оно выпили на воздушный мужик, вот такого А кстати, у меня появилась такая мысль. Если бы не было 501 стройки, может быть, и не было бы тундры. Был бы хороший лес нормальный. Ночью нас никто не встретит, и мы простимся на мосту. Покажи, покажи. Северка. Единственная водка, которую надо грызть, да? И называется северка. Да. Замерзла напрочь. С ума сойти. После вчерашнего похмелья будет сосать сосульку с водкой. Грызть. Грызть. Водку будем сейчас ножом резать. Нормально. Надо отломи кусочек. Нет, нельзя. Бить нельзя, мы ее оставим, летом приедем, выпьем. Водочки кусочек отловить. Ковыряй 100 раз. Дай соснуть, хочешь сказать. Водочки.
Надо ее попилить и насыпать. Я же тебе водочки 50. сказал. Попилить? Ну, стружку. Бери, отогреется, выпьем. Не, может расколем и пососем? Давай. Сосулечку. Давай, Лускалова. Ну не надо бить. Не Ничего надо, стекло будет, не надо. Ну чё, Не надо бить. ради прикола Пусть стоит. Пацаны в голодный год. приедут, выпьем. Только когда плывешь против течения, понимаешь, чего стоит свободное мнение. Звенья собираются в длинные цепочки, линия жизни становится точкой. Строчки и дни, стежок за стежком, шьют твое дело с душой и огоньком. Здесь за решеткой начальник, полковник. Моя свобода — это радиоприемник. Быть другим — это значит быть всегда одному. Выбирай, что тебе сумму или тюрьму. Никому просто так не дается свобода. Из нее нет выхода и в нее нет входа. Сода для того, чтобы чай был черный. Понятно? Тогда и себе налей. Я участвую в каком-то сидячем марафоне. Хорошо, есть приемник в магнитофоне. Чай и папиросы, ответы на вопросы, допросы. Опять допросы, мой приемник. Односторонняя связь, тире и точки. Арабская вязь, я не могу сказать, но зато я слышу. Я видел, как крыса становится мышью. То, что не стереть, как сильно не три. Свобода — это то, что у меня внутри. Ноябрьск, привет! Просто кто-то заправил солярку, разбавил солярку ослиной мочой. Эх, это развивайся, чужих повітря. Раньше чугубчика это любила, но а теперь забыть не могу. Раньше чугубчика это любила, но а теперь забыть не могу.
Жаба-да-ба-да, я. Жаба-да-ба-да, я. Пройдет зима, настанет лето. В саду деревья пышно расцветут. А мне тому мальчонок, их цепями ручки до ножки закоют. А мне цепями ручки до ножки закоют. Давай же, давай, давай. Ну я сибирян из Рождества. Сибирь ведь тоже русская земля. Так веса, да за чупчик кучерявый, эх, и не развивайся, да чупчик по ветру. Так веса, да веса. Ямин, не обмерзни, ты нам живой нужен, между прочим. Ай, чупчик кучерявый, эх, и не развивайся, Делать? да Ну вот сейчас чупчик по подтянем эту ветру. машинку, потому что не можем никак закачать, помпочку сломали на насосе. Сдуло. Вот теперь придется закачивать таким образом. Я вот забыл переключить-то с собой захватить. Подать вот сюда. Вот и я хотел, что надо ему шланг поставить, канистру, прям в салоне где-нибудь. Правильно. И туда качнуть ему солярки. Да. Ну надо чем-то вот топануть два этих шланга. А зачем? Вот сюда он не наденется, этот шланг? Вряд ли, наверное. В бак, давайте учиться. Все вранье не бывает на свете красивым. Не включая фильтр. Только тряпки до пни, только холод в груди, только не уходи. Или най-на-на-най, на-на-на, на-на-на-на-на-на. Не уходи, постой, еще осталось столько цветов. Най-на-на-на, най-на-на. Не уходи, постой, еще не снилось радостных снов. Най-на-на-на. И нету слов. Все вранье не бывает на свете послушных детей. Най-на-на-на, най-на-на. Все вранье не бывает на свете даже вранья. Най-на-на-на. Голова без лица, словно песен без конца. Только не уходи. Или най-на-на-най-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Не уходи, постой, еще осталось столько цветов. Най-на-на-на.
Не уходи, постой, еще не снилось радостных снов. На-на-на-на. Не уходи, постой, еще осталось столько цветов. Не уходи, постой, еще не снилось радостных снов. Не уходи, постой, еще осталось столько цветов. Не уходи, постой, еще не снилось радостных снов. Не уходи, постой, не уходи. А что ты две сразу миски схватил? Игорек, а? Две миски сразу Я Ваня обманул, второй обманул. Местный, то что, он второй раз может поесть? Как она ее... Кастрюлька. Чтобы всем хватило. Малилось у меня 25 литров. Леша, давай Оставить надо. Леша! Олег, ты же стоишь. Остывает, ёпты. Ближе постарайся. Все понятно. Веня, на. Ты не скрывай, не снимай. Урвал. Ну рассказывай, что руль не работает? Ничего не работает, ни колеса не работают, ни руль не работает. А что ты ее заглушил? Пускай бы она молотила тебя всю ночь. Мне перемораживает. Ну, приносится. Все, блядь, она, блин, на холостых долбила. Все, то есть, не дай бог, бы ночью заглохла бы вот так. А как ты сейчас собираешься ехать? А хуй знает, сейчас будем отпаривать. Вот так дорога. Вот говорю, сейчас будем отпаривать. Бензин вот так наливай, все дела. То ли ветер, то ли вечер, то ли ветер, то ли самолет. Как из тучи я невезучий, лето излечит, осень научит май. Лето лечит, осень конючит, я невезучий, радость моя, прощай. Был бы я не светил, заварил бы зелье. Может, ты заметил, у меня веселье. У меня зима зимует, у меня зима парует, за меня зима целует. У меня зима, то ли месяц в небе злится, мне не спится.
значит не сезон. То ли вьюга веселится, то ли птицы, то ли полигон. Я живучий, но не везучий, выпадет случай, лето сведет с ума. Лето лечит, осень конючит, я не везучий, радость моя зима. На моем оконце просто бьют тень. У тебя есть солнце, у меня веселье. У меня зима зимует. У меня зима парует. У меня зима зимует. У меня зима. Ура! Давай, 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 давай. Опа! И! Оп! Давай еще. Слышите? Можно же самое сказать, как ты его подушку пишешь, подушка уже под ним Не, вот сейчас еще подойдет Денис, и там уже возьмешься и закатит. Да. Поехали, поехали. Поехали! Давай, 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 не закрой. Ну давай! Летим со скоростью света! Сейчас схватывать начнет. Все? Замерз тросик. Тросик замерз. Тросик замерз. Сейчас отойдет. Шага до постели. Мы с тобой все же успели к окончанию представления, незаметной тихой тенью. Мы с тобою долетели до назначенной нам цели, до секретной нашей точки. Прощание славянки, понимаешь?
трубу, а? Так, скромно уберем с собой. Скромно уберем с собой. А у него пожрать есть что? Скромно уберем с собой. А как же, мы же его не бросим. Скромно уберем с собой. Если нальет, намного много. Так, скромно уберем с собой. Берем. Берем, тащить. Тебя тоже не будем тащить. Скромно уберем с собой. Так. Все, пару слов для прессы. Если что, то я могу я взять его. Один. Так, ладно, парни. Было очень приятно с вами со всеми познакомиться. Вы классная команда. Молодцы. Пишите письма, приглашайте. Вот. По возможности будем приезжать. Взаимно. Не получилось, как говорится, доехать нам чуть дальше, но с этими всеми морозы. Ну ладно. А ты все-таки посмотри, там было написано до Соликарда. Они третий этап не гарантируется. Все, давайте, счастливо. Давай, неплохо. Еще звоните. Ногу полечи. Бегал как сайгак. Не отрежем приеду. Я найду, все, у Олега телефон есть. Созвонись, давай, Паша. Что, ребятишки, все по машинам? Понял, да. Пробежать по коридору. Слышишь, стук стучат затворы. Затворяют мысли в рамки. Продвигают пешки в дамки. Мы с тобою долетели до назначенной нам цели, до секретной нашей точки, до последней в песне строчки. Ходим в сайты для поэтов, собираем лупы в сеты, сверху лак, края багетом, за тузов кладем валеты. Мы с тобою долетели до назначенной нам цели, до секретной нашей точки, до последней в песне строчки. Мы в прозрачной коммуналке, не завидно и не жалко. По команде гасим свечи. Мои руки, твои плечи. Мы с тобою долетели до назначенной нам цели, до секретной нашей точки, до последней в песне строчки. Мы с тобою долетели до назначенной нам цели, до секретной нашей точки, до последней в песне строчки. Ночь пройдет, скинет страх. Верю я, день придет, весь в лучах. Он пропоет
песню о главном. Он не пройдется, нет, лучистый, зовущий и славный.